Ну, сначала начнем. Сколько ночей? Да, полной 64. четыре. Шестьдесят четыре года? Ходите внука без? Два числа, апрельское, апрельское, да. так, да. так, так что неполный месяц 2, получается. Ну, два ну, уже, да? Два, три, да. Два месяца вы ходите. Да. И до дома продавали прибор, ловкульковый проектор? Да, проектор дома. Теперь расскажите, ваши результаты? У меня сильно болели колени, сгиб, разумеется ноги, ступня тоже давала себе знать и поясница. Все это три в одном, конечно, сами понимаете, это не положительно. И я давно болела? Совсем. Болела это давно, я уже не могу сказать. Четыре года, пять лет, она то отступает, то приступает, но в общем она болела. И вот я начала заниматься здесь, посещать. Большое спасибо ребятам, большое спасибо команде. На все вопросы отвечает. Это вообще тоже супер информация. Конечно, она везде идет по всему организму и в душе, и в сердце, и в голове. Поэтому ты это получаешь. Плюс ты это действуешь и делаешь. Так вот, я начала, конечно, здесь массаж на кровати, это понятно. Я добавила опять, это тоже понятно. И дома мы взяли проектор. Я делала это время, когда мы взяли с 29 апреля, мы взяли, я сделала прижигание ступни минут 15-20, потом поднимаю колени минут 15-20 и спина также. Потом уже я убираю, конечно, температуру, могу прикладывать просто греть, это тоже бесподобно, конечно, положительно. Но, в принципе, вот прижигание, вот эти 15-15-15-20 минут, вы поняли меня, 3. Вот. Что я могу сказать? У меня там такой показатель, там надо по лестнице подняться и туда-сюда. Нужно было мне передохнуть, вздохнуть, подрылить ногами, а потом идти дальше. Потому что 8 ступенек это немножко большое самое количество ступенек для меня. Уж для другого, конечно, это легко, а для меня не очень. Вот, сейчас я спокойно определенным шагом, стандартным, как иду, не уменьшаю, не увеличиваю, я поднимаюсь по лестнице, я останавливаюсь, если хочу, это уже от меня зависит, на площадочке, просто посмотреть на солнышко, просто посмотреть на погоду, но, в принципе, меня ничего не тревожит, меня нет нигде в этих трех местах, которые я назвала, которые я делаю прижигание и занимаюсь этими тремя своими больными местами, меня ничего не тревожит, я очень спокойно приношу, это, это для меня показатель, понимаете, да? Это, разумеется, не только я я шла, я прошла какое-то расстояние, у меня нет ни усталости, у меня нет боли, я очень этим довольна. Большое спасибо много большое спасибо ребятам и большое спасибо, конечно, аппаратам, и, которые, которыми я пользуюсь. Огромное спасибо. Поняла, да. за целый час, два месяца, чего вы за гост Да, в начале, в начале было, где-то на второй, по-моему, или первый-второй день у меня было не встать, не сесть. Ничего определенного, но какое-то страшное, страшная, нехорошее состояние организма. Наверное, общая всего. боль. Да, всего, всего да. да. Всего тела. Какая-то усталость, какая-то боль. Непонятно, объяснить не могу. Но я себя пересилила, я себя сжала в кулак. И думаю, если ты не пойдешь, ты этого не приступишь. И я пошла, и на второй день у меня это... Она у меня ушла на второй день, на третий меньше, меньше. Сейчас я почему-то прихожу, но ну, почему-то. И продолжаю все делать, то, что мне нужно по дому, то есть мне не нужно отдыхать, мне не нужно спать, мне не нужно лежать, мне этого не надо, это не заставляю себя, этого просто не надо делать, Бо ну организм этого не просит. У вас баллов, да. значит, энергия. Энергия, да. Так, и, и что вы можете и тем людям, которые пришли в быстро, только начинают все Попробовать, попробовать обязательно. И вы буквально получите сразу на второй, на третий день, вы получите результат, и вы будете понимать, насколько это нужно любому из нас, любого возраста. Это не дело не в абсолютно в этих понятиях годы, оно просто дает стимул, оно просто дает организму эмоции, внутренние, внутреннюю силу. И и ты получаешь результат прямо наглядно, даже не по книжкам, не по видео, а сам на себе. Mm -hmm. И пять лет, что вы там творили колено, оперы, да, да. ступни, да, вы же да, да, конечно, да. Мази, колено. Они помогают на день. Смыла, помыла, понятное Сейчас дело. И утром опять это надо делать, потому что ты не можешь без мази. Оно помогает, да, никто не спорит ну, а это, а разумеется, я, конечно. Я пишу, не могли подняться без зупы. Да, не могла, да. Там, ну там да, мази не было, конечно, но мази... Нет, ну, если бы я с ним была без мази, то вообще не понимала. Oh. Да не смешно, ребята. А не а жду, брати... скажите, расскажите, вот все, вошли вы, братан, до дома. Вы бы не взяли проектор до дома, и, не было какие-то протекания, на какие-то продукты. Но я, короче. 60. 60, градусов. Да, 60, да, 60, не больше, пекло, да, пекло, хорошо, а пекло. хорошо. Ага. прямо поджариваю, а а. Я а. делаю а. это а. на ночь, чтобы потом на ночь, чтобы, потому что я здесь получаю одно утром, там занято там делами, как обычно быть такими, и на ночь, чтобы уснуть и чтобы сделать припекание, чтобы принять. Сон. А сон таких хороший? Великолепный, а. вы знаете, я даже не могу других слов найти, Великолепный. Как вот да, дама сказала, что с войной ужасно. Мы все, в принципе, не спали это понятное дело не она единственная mm -hmm. а сейчас спишь как как младенец вот <связь> все что могу сказать большое еще раз спасибо всем абсолютно без без разницы всем и работающим здесь и которые общаются с нами и дают нам бесподобную информацию и то сделал эти бесподобные аппараты великолепное большое спасибо дякую яму дякую поняла яна дякую вашей уважливости